Новый старт в незаданном деле. Первый шаг мной сделан смело, и после данного стука в двери буду рвать их на части умело. Не как заяц с косой, а как смерть с косой. Пришел тихо босой, это стиль новый мой. Что за дверью неизвестно, но все же рискую. Как художник на бумаге стихами рисую. Три стука как символ, нарастает удар. Дверь закрытую, силой сказать, что стартовал. Мои годы задержали меня, но пришел в батл, двери стучать уже вполне готов. И строк не утаить, кота не спрятать в мешке. Противников много, но они все на горшке. Противостоять деду с грубым маразмом нету смысла, и собирать всех пазлом никто не будет. Пусть эта дверь для слабых будет закрыта. Боль суставов старых словами не смягчить. Детям памперс мочить, ножи буду точить. Не врач, вас не буду лечить. Так представил себе предстоящее за дверью. Стук составлен, согласно поверью. Услышал за замком онлайн батл, не слышал. Это всего лишь публичное избиение мартышек.